Раньше, да, поездами очень часто перемещались. Мы... Другого транспорта, транспорта как такового не было, поэтому приходилось ездить на поездах. Мы еще очень любили футбол. Поэтому очень часто с друзьями ни с того ни с сего. Вот так вот вечером решали. Выходим во двор, сидим, курим там, общаемся. Терим. А завтра ж футбол! И мы садились, брали, приходили домой, я быстренько собирал сумку, ну что там надо было собирать, две-три вещи какие-то, кинул в сумку, mm -hmm. каких-то денег, взял паспорт и вперед на mm -hmm. поезд like и, поехал. Like и поехал. Обедать? <sharp inhale> да, наверное, буду. <sharp inhale> ну, как обычно. Пей, наверное, второе, да. Есть только мясо и салат? Да. <sharp inhale> <sharp inhale> И садились на поезд, ехали, а потом родители только узнавали, куда мы все-таки поехали. И что мы поехали в Киев. Я отсюда раньше мобильных телефоном не было. Вот это монетки такие да. Алло, привет, папа, мама, я в Киеве. И там паника. Что ты там делаешь? А? Говорю, ну как На футбол.